все. Ага. Ну, вот тут тоже как бы. Незаконно пересекаем турецко-грузинскую границу. А это граница, да? Нет, ну если это как 2 километра идти. Еще вверх километр 200. О, я знаю, где мы спускаться будем. А мне кажется, надо. Идем с Никитосом по руслу реки, пересохшему, к морю спускаемся. Еще туда вот вниз. Так, вон оно, морюшка. О, смотри, какой мыс. Ага. Морюшко. Впереди. Наш тернистый путь. Ну-ка, сфоткай мне без кепки. Вот она, наша финальная цель. Пещера. Русского туриста ничего не остановит. Если решили дойти до пещеры, дойдем. Тут еще никто не будет указывать нам, куда можно, а куда нельзя. Ага. Не зря. Даже если бы сюда не дошли. Никит! Никит! Ну как? Ну чё, как? Огонь! Выжить любой ценой продолжается. Мы с Никитосом пришли с гор к морю. И теперь хотим вдоль моря попасть к себе на пляж. Никитос проголодался, пытается ловить крабов. Нет, там нет никого. А мы продолжаем свой путь дальше. Там, видимо, вода стоячая из-за этого. Офигеть, смотри, какая улитка красивая. Это вот точно такая же, но побольше от меня убежала. О, прикольно. Это улитка. Сейчас я обратно. Люди, помогите! Мне кажется, Никит, здесь вечером будет много крабов, слышишь?
Козьими тропами возвращаемся домой. Вдоль моря пройти не получилось. Устал? Нет. Ağustos böcekleriyiz. Senle ben birlikteyken kumlara sansam. Сейчас смотрим. А вот, смотри, смотри, можно так. Мы смотрели, сейчас будем показать.